Достаточно просто сказать ски, ски. Ски по-японски это любить. Или дайски. Дайски это обожать. Но это разговорный вариант. Вы можете сказать полный вариант. Ватаси ва аната га ски дес. Ватаси ва аната га ски дес. Ватаси это я. Аната это ты. Аната га ски ё. Ну, на самом деле, обычно просто коротко, да? Ски дес, либо просто ски. Это такие популярные фразы. На самом деле, есть много других.